Всем огромный привет! Рецепт от сильного кашля и застарелого бронхита от моей подписчицы Елены. Большое тебе спасибо! Этот народный рецепт проверен и является одним из лучших вариантов лечения в народной медицине. В посуду, где ничего не подгорает, помещаем сливочное масло натуральное 300 грамм. И когда оно хорошо прогреется и растает, добавляем натуральный мед 300 грамм. Все хорошо перемешиваем. Перемешивать нужно до однородного состояния. После того, как масса растворится и станет однородной, кладем 1 столовую ложку сахара. Смесь не нужно доводить до кипения, просто аккуратно перемешать. И когда сахар распустится, добавляем натуральный какао-порошок. И все снова хорошо соединить между собой. Получится типа шоколадной пасты. Пока масса теплая, выливаем в стеклянную тару с плотно закрывающейся крышкой. Смесь может храниться в холодильнике не более 8-9 месяцев. И, конечно же, такую шоколадную вкусняшку нужно хранить только в холодильнике. Принимаем по 1 столовой ложке шоколадной вкусняшки на 1 чашку теплого молока. Пить можно 2-3 раза в день, не более. Чашка должна быть небольшой, можно заменить на обычный граненый стакан. Но употреблять нужно, когда вы находитесь дома. Перед выходом на улицу желательно не пить такой напиток. И расскажу буквально пару слов из жизни реального человека. Мне нет смысла не доверять этой доброй и отзывчивой женщине. Со слов Елены, кашель был такой сильный у нее, что врачи что только не выписывали, ничего не помогало. Только куча денег уходила все больше и больше, а кошелек становился тощим и нищим. И когда она пришла на повторный прием, врач удивилась и начала расспрашивать, что же помогло вылечить кашель. Вот Еленочка и поделилась очень простым секретом от кашля и бронхита. За что ей огромное спасибо и благодарность от меня и от моих подписчиков. Рецепт настолько полезный и простой, что грех им не воспользоваться. Конечно же, если у вас нет аллергии на составляющие продукты. Перед лечением проконсультируйтесь с вашим лечащим врачом. Хотя подписывайтесь, нажимайте на колокольчик, ставьте лайки. Пишите свои комментарии. Всем мира и добра, крепкого здоровья. Пока-пока, увидимся. До скорых новых видео на YouTube. С вами была я, Алина, и мой канал Новинки от Алины. Быстрая кухня. Пока-пока.